мы уже уезжаем доброе утро выезжаем с нашего прекрасного коттеджа садыбы сегодня туман ой солнышко вышло облачка быстро бегут сейчас завтракаем и едем на ивано франковск проверили вроде ничего не забыли очень тепло в номере было комфортно уютно нам понравилось здесь встретить Новый год, провести свое время. Держим путь на ивано Франковск. Добрый Жанок. Так, ну теперь давайте... все. Так, все я проверила вам. Выходим. Выходим. Вот. Понес сумки в машину. Ага, у дверях, так? Да. Ми ще спустимось, там поснідаємо, можна, так? Ага, Дякуємо. Дуже дякуємо вам. Все так, да, все сподобалось, дуже затишно у вас, приємно. Да, дякуємо, дякуємо вам. Гарного Щас Щас дня. Щасливо. Ага. Дякуємо, да. дякуємо, так. Дякуємо. Так, тут піде полопця. Чик-чирик. Чик-чирик. Доброе утро! Привет, уважаемые зрители! Здравствуйте! Мама <laughs> поздоровалась с вами! Я надеюсь, вы рады! <laughs> мы находимся в городе Ивано-Франківск. Не буду казати, что это маленькое местечко. Но а это маленькое местечко! Да, это по факту, как оказывается. Добрались мы с Пылепца часа сюда кладбища больше нет с нами <связь> кладбища нет общей кухни нет готовить а не надо как-то пережили мы этот ужас по вашим комментариям <связь> да, да, да. идем в ресторан который называется десятка по вашим комментариям по вашим да рекомендациям это ваша рекомендация да ни один человек об этом написал ну, вот. Поэтому сейчас посмотрим. Хотим уже кушать, обедать. Погодка прекрасная. Плюс 10, представляете? Плюс 10. 12. Плюс 12, 12. да. Жарища. кухня. Народная кухня, досадка.

Ну, это еще обед сейчас может быть, поэтому нет мест пол второго. Как раз все приходят покушать на обед. Этот как он? Форель 250 Форель. Мы тоже и форель поили, и бограч поили. Спасибо. Тут мы не хотим это есть. Чего я? Да? Добрый день. Все, буквально две хвилинки. Прикольно. Боже, какая-то как тюрьма. Капец, сколько людей. Ну прям пользуется популярностью, да. Похоже на то. Тут такое, как тюрьма проходишь. Заклоим, нам сразу чай принесли в Комплимент. Комплимент. квак Непоганый, кстати, гистенький такой. Приятный. Тебе нравится или нет? Да? Сильно сладкий такой. Mm -hmm. Да, сладющий. Но приятно. Очень даже. Дели наш заказ. Я отошла в туалет. Официант. Мы там заказали и свинину, и ребрышки говорит. Вы пока подождите с десертами, потому что очень большие порции. Но залов очень много. Тут прям такое интересное заведение. Ой, мне не сюда много людей пользуется спросом. Но здесь это ресторан. По вашим рекомендациям, подчеркну. Но здесь очень бюджетные цены. То есть основное блюдо 200 гривен. Такие там паштет 50 гривен. Поэтому, наверное, здесь так много и, и людей. Уже настоящий, действительно. Смотрите, какие пушки Класс. Это уже очень похоже. Это прям настоящий. А там что? Соус. Соус с перчиком с красным, хлебушек, да? Угу. Смачного. Паштет вкусный. А у меня сырный суп с моцареллой. Порция, конечно, огромная. Хочешь попробовать? Угу. Смачного. Привет! Да, уже здоровались. Уже здоровались. Сколько можно? Ну, мы же не евреи. Можно постараться. Mm -hmm. Все, будем смаковать. Наши другие стравы. Дякую. Нишка качина. Дякую. Мишка. Порции вообще огромные, ребята. Очень красиво выглядят, подача красивая. Это, это качинная нишка с кукурузной кашей, помидорчик, перчик, большая такая прямо А это томленная свинина. Она томила 7-8 часов под соусом. А что это внизу? Лепешка. Лепешка из хлеба. Красиво выглядят. И вкусно. Очень вкусно. Вовы вкусный очень бограч. Хватит. Вкусный бограч. Я тебя не снимаю. Я суп снимаю. Привет вкусный водич, прям вообще. За 160 гривен, ребята, это, очень, очень вкусно. Мы рады, что это бюджетно, конечно же. А как я сербаю? О, так слышно лучше, да? будем кушать. Да. Хорошее заведение, да, спасибо большое за рекомендацию. Ну да, после такого бограча, мяса и там когда я знаю, я просвечаюсь, когда ты Людей море. Угу. Ну, с такими ценами не мудрю. Ням. Угу. Ну, что-то прикурится курица, и грибы. Что-то ты выглядишь подавленной. Угу. Мало улыбаешься. Подавили Пора меня. бежать подавили. А когда ты мне зарплату выдашь? Надо делать выводы. Зарплату? Ну да. За съемки? Ну да. Седьмого числа, как у всех. Аванс? -а конверте зарплата будет. Рассекретили меня ребята про нанятого актера. Я думала, это как-то кажется позже, но нет. Слишком Разоблачение, да. да. Слишком мы не романтичная пара. За ручки не держимся. Поэтому вы нас раскрыли. Вова, и актер. Пришла в театр, наняла себе актера. Сейчас в сутки и вот ты и вскрылась. Да. Не получилось вас обмануть. а еще... Слишком проницательный. Да, еще Вора, Вова мой троюродный брат. Да, и бывший даже... в одном флаконе Даже в актеры и то по знакомству Актер, мой брат и мой бывший в одном флаконе. Да. Это было вкусно. А ну чай, я О, вкусный. Это не то, что нам продали. На горе. Ужасно. Так женщина надурила нас. Мы за... Помните, я снимала в упаковках такой чай. И он потрясающий, вкусно пах. Мы еще подумали, что он с ароматизаторами. Мы его заварили, это жесть. Он просто горчущий, горький, его пить невозможно и открыли мед вот этот зеленый. И а он как вода, просто разбавленная вода, он жидкий, ну, варенье вот это ужасное тоже. То есть они дают на дегустацию одно, а по факту ты приходишь домой, открываешь, пробуешь, это совершенно другое. Буриловка. Вот так. Это возле центра реабилитации. Будьте бдительны. Там реабилитируют только медведей. Ну, что ж. Такая огромная. Так. Я тебя чекаю. Сейчас, О, я уже до сербы. Серба, серба. Да. Мы решили поехать в Татаров. Там забронировали жилье. Домик с... Кладбище домашніх животних для разнообразів. <рес> в лісу <рес> <рес> з аутентичним дизайном. З таким телевізором ламповим в номері. Татара. Там красиво, в татаро. Я проєкт там була. Неплохо. Подивимось, так. Вот і подивимось. Ну що? Дякую. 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 Ой, мягкая, ну мягкая, прям разваливается. Ага. Оно как кусочками какое-то такое, да? Разваливается на волокна. Что? Класс? Да? Класс. Но очень крутое. Оно мягкое, мягкое. Ну, кушай еще что-нибудь. Ну, пробуй соус. Я же себе не приватизировала, это буду, да? Я не помню, я поздоровался с твоими Да, ты поздоровался уже 300 тысяч раз. Mm, и почавкали, да. поздоровался. поздоровался. Почавка, Что да. за соус? Не знаю, правда, очень вкусно. Это свинина. Да, это просто мясо. Mm. Без изыска. Ой, соус класс. Очень mm. mm. крутой. Mm. Mm. Ой, восторг. Блин, это потрясающе. Сейчас мы утку заценим. Утка тоже мягенькая. Ну-ка, интересно. Ну. Давай попробуем. Утка. Ну, это утка. Ну тоже такое мягенькое мясо. Mm -hmm. Не могу нанизать. Ну оно смачное. Mm -hmm. И банаш приличный. Mm -hmm. Mm -hmm. Мягенькое мясо. Но вот это вкуснее. Угу. Свинья лучше, да. Ну, надо же уточку для разнообразия. Mm. Какой-то соус там кислый, да? Нет, это, же, это каша с а. творогом. Ну, каша приятнее, чем там вот Обожаю. в селе, где мы были. Mm. Ну, я вот все не съем. Я попрошу твоей помощи. Попроси. Mm. Пожалуйста, помоги. <laughs> Дрессировка mm -hmm. пошла, да? Да-да. Mm -hmm. mm -hmm. Класс. Рекомендую ресторан «Десятка» в Ванне Франковске. Соотношение цена-качество, быстрое обслуживание, быстро принесли. Ну, мы там минутку подождали, потому что действительно место пользуется большим спросом. Потому что здесь очень дешево. С учетом того, что это ресторан, с учетом э, порции, э, качества, вкусовых всех качеств, эта цена максимально бюджетная. Поэтому рекомендую, и спасибо, уважаемые зрители, кто порекомендовал нам данное заведение. Мы покушали и получаем удовольствие. Спасибо. А? Ми вже поїли, та ми знаходимося на 100-метровці. Так називається вулиця Івано-Франковська. Вулиця Івано-Франковська називається 100-метрівка. Ну і там між собою вони так називають. в цьому маленькому Здесь по центру фотографії героїв наших пам'яті. погибших. Большие фотографии. Но это мы к концу, проходим. мы заходим Это стометровки. Угу. Здесь летом, столики стоят. От каждого там кафе. Вот, сейчас пройдемся по ратуше. До ратуши. Вот, что это такое снаряд. Скульптура, символ. Ого. Символ незвавности. Украинцы Голи зло. Ну, вот картина галерея. Картины продают. Художники местные. Тут керамичные вырубы ручной работы. Ну, это центральная улица ивано франкивска Что такое? Уютный городок. Маленький, но уютный. <laughs> У меня стандартная, стандартная фраза. Да. Стандартная фраза. Кофеин много. Вообще Ивано-Франковск считается таким городом молодежи, сосредоточения. во время, когда началась война, принял достаточно много переселенцев и принимает по сей день. Радушно принимает. Спасибо за это, потому что здесь более-менее обстановка тихая, не так много обстрелов, сравнительность Восточної части України, центральної України. Зате це дякую. Івано-Франківську, хтось з цього міста, всім вітання передаю. Великий привіт вашому містечку. Фанзустрічі не буде. <хи> Бо ми зараз прогуляємося і поїдемо в татарів. Далі в гори. Гори манять нас. От. Так, а де ж Таратуша? Десь. туда, по-моему, да. А, вот она. Чи она. О, гуси. Гуси. И не хватает гуси. Да, у меня ж есть два. Гуси мобиль. У меня два есть. Такая елочка. Я знаю, надо зайти в аптеку и купить. Кого? Нитку для зуба. Ага. После мясных страв. Нитка после мясных. Не хватает. Не хватает. А то сейчас где-то будет. Какой угу. городок Ивано-Франковск. Рездво уже застрелы А тут летом был, ну не летом пару месяцев, назад концерт, я помню, тут что-то уличные музыканты собирались вечером. Мы сюда заезжали. Белый налыв. Кофейня на кофейне. Ратуша, парк есть тоже, парк Шевченко, если не ошибаюсь, в городе маленький городочек